Реформы в горнодобывающей отрасли нужно проводить уже давно, ведь предпосылок для этого много. Начнем с того, что в стране много месторождений полезных ископаемых общегосударственного назначения. В советское время на их исследование и разведку были потрачены большие денежные средства. Однако есть большие риски, что эти природные богатства могут быть отданы за мизерные суммы. Итак, для дальнейшей разработки полезных ископаемых необходимо внести государственную долю, чтобы получать с них свои дивиденды. Впрочем, это еще не все. Так эксперты по недропользованию утверждают, что выданные лицензии могут перепродаваться третьим лицам, а может уже продавались или продаются по сей день. Чтобы приостановить этот процесс, а чтобы могли в самом начальном этапе выдачи лицензии принимали конкретные компании, профессионалы, которые имеют соответствующую технику и финансовые средства. Камней преткновений в Горнорудной области немало, и один из них – факты нелегальной добычи с участием местного населения на многих малых месторождениях. В Джалабатской и Нарынской областях идет неформальная добыча рассыпного и коренного золота. В отдельные годы его добывали до 75 тысяч человек. Нелегальных добытчиков золота называют алтынбеками, разработчиков угля – гөмірчі, ну а разработчиков ртути – сымапчи. Добытчиков сурьмы – темирчи, сборщиков драгоценных камней – ювелиры. Поэтому, как утверждают эксперты, необходимо внедрить малое горное предприятие. Этот путь обеспечит работой местное население и сократит бедность в регионах. Какие идеи можно взять на заметку из опыта других стран? Туризм с добычей золота широко практикуется в странах Европы, Северной Америки, в Австралии и многих других. По статистике, один турист намывает не более 1 грамма золота, при этом оставляет в виде платежа за услуги, питание, проживание не менее $1000. В целом, новшеств и идей для реформирования горнодобывающей отрасли очень много. Да и указ самого президента для этого имеется. Поддерживаем инициативу президента о том, что нужно развивать горнодобывающую отрасль, но в представленном указе нас больше всего смущают сроки. Потому что представлены для того, чтобы создать электронную цифровую систему, даны сроки всего лишь до 1 мая. Конечно, какие-то будут сделаны работы, но мне кажется, что это будет такая очередная шапкозакидательская работа, которая на самом деле не принесет пользы. Геологи указ президента поддерживают, но также вносят и свои предложения. Что мы предлагаем? Надо срочно создать межведомственную комиссию, в котором должны участвовать все. Это начиная от профессионалов, экспертов, заинтересованных ведомств. Итак, воля президента гласит, горнодобывающая отрасль должна цифровизироваться. Лицензии выдаваться электронно, финансовые средства распределяться рационально и прозрачно. 90% наемных рабочих должны быть кыргызстанцами. Новые месторождения должны исследоваться. Ну а главное, при разработке месторождений полезных ископаемых должна быть государственная доля.